Мальчишки приехали. Вы только домой в этом не заходите. Сейчас дадим. Ну-ка, спинкой повернись. Красава. А на штанине что? Это что это такое? Вы все такие. Прокатили, зато довольны. Вынесу вам тазик и стирать будете здесь. В машинку такой ужас нельзя. Сполоснете хотя бы. Ты шлем свой видел? У меня там видео, я когда видео скину. Хорошо, сейчас дам тебе кукурузу.